Всех приветствую. Сегодня будем рассматривать очередные работы Богдана. Это будет два ножика. Это овощной грибничок и ремонт, ножик после ремонта немецкий Звиллинг. Вот тут, клеймо уже не видно, но тем не менее, значит, Богдан поменял ручку, сделал регринт такой интересный. Вот. Сейчас будем пробовать. Ножик довольно-таки такой тяжелый. Сейчас мы взвесим его. Ну, 210 грамм. Так вот, если вам видно будет толстый обух наполовину, и потом идет сужение. Толщина обуха 4 миллиметра, чуть поменьше. Ну, у кончика тут уже полтора миллиметра. Так что у нас шириной 42, длина клинка 210. Так, но как бы этот нож идет, он как бы не основной, поэтому как бы отдельно по нему видео снимать не буду. Он как бы будет идти параллельно. Вот начнем испытание. Значит, на ножике стоит сталь 65Х13, термичка Богдана. Так, удобно, довольно так удобно. Так, кожурку убираем. Пробуем нож. Так, по сведению явно выраженная силовая зона. То есть тут можно, по-моему, даже кости рубить. И деликатная часть. Вот, если вам видно, вот так вот она. Так, ну что, режем. Косточки прорезает. Так, ну яблоко режет без тормозов. Это большой плюс. Почему? Потому что я сравниваю ножик, который Богдан раньше пересводил, французский, шефа Сабатье, по-моему, из углеродки. Мне он как бы меньше понравился, вот если с этим сравнивать. Вот так, ну сейчас мы постали, значит, уже около 2 недель, наверное, у меня ножик, если не ошибаюсь. Сталь не выдающаяся и неплохая, средняя сталь. Вот. Чем я правлю вот такой штукой.
Может, кому-то пригодится. Это зенковка со станка ЧПУ, электрополировка и твердость, очень большая твердость. Вот, поэтому вот этой штукой, этим валиком, я правлю ножики не только из обычной стали, но вот из стали, например, С90. Хорошо тоже, то есть М390. Вот, если помните, нож Богдана ШХ-15 тоже вот этим правил. То есть вот такая хорошая штука. Вот. Так, что дальше? Дальше мы будем пробовать лук. Лук. Опять же берем овощной. Как вспомогательный ножик, конечно, удобно. Ну, кто на весу режет, тот оценит его. Сталь хорошая. То есть, как бы, если считать, что он как бы основной, нет, это как вспомогательный ножик, то есть будет идти не более. Вот так. Режем лук. Режет приятно. Опять же, без тормозов. Так, силовую зону пробуем. Мягко режет. Ножик режет мягко. Деликатная часть вообще сам проваливается. То есть, считаю, довольно такой удачный регринд. Даже вот, если смотреть, силовая зона, небольшое похрустывание есть в силовой зоне. Я думаю, это несущественно. То есть хороший кухонный нож. Так, это мы сейчас уберем. Так, ну что, морковка. Вот с морковкой потяжелее. Так, ну, деликатной зоной хорошо режет. А вот здесь уже, конечно, это для костей. Это уже для костей. Так, что у нас тут? Этот ножик покажет. Вот. Ну, а кто любит на руках работать, есть такие как бы любители, очень удачный нож в этом отношении. Хорошо ложится в руку. Длина клинка довольно-таки хорошо подобрана. Как раз палец ложится на середину. При встрече, значит, с клинком палец не прорезает. Приятный ножик.
Вот. Так, ну что, смотрим дальше. Вот в походы за грибами. Хорошая сталь. Отличное исполнение. Даже вот Богдан такой вот пин сделал, поставил. То есть ручка. Дырочка-то такая, отверстие. Можно на шею вешать, наверное, ходить. Ну, довольно-таки такой удачный. Так, ну, с этим ножиком, наверное, все. Сейчас мы немножко еще порежем морковку вдоль этим ножиком. Есть притормоз. Да, по морковке, конечно, не легкорез, но нож режет. Я думаю, что его родная геометрия, которая была, вот им, наверное, точно было нельзя было работать. Либо что-то колоть, не знаю. Так, ну что, проверим силовую зону. Так кусочки карандашик забрал. Думаю, Богдан меня простит, но имитируем куриные кости. Ага. Кромка целая. Да. То есть кости можно без всяких филирований. По-нашему, по-молодецки. Так. Так. Так, ну и напоследок порежем мясо. Сейчас вот большой кусочек есть. Деликатная часть проваливается. Да, конечно, не хватает агрессивности стали, но тем не менее, насколько востребована будет вот эта часть, я думаю, она будет востребована очень редко. То есть, как бы вот даже вот сейчас вот чувствуется, что она будет, ну, вот, только кости, что-то такое там тяжелое, там какую-нибудь колбасу там твердую. Что вот в принципе неплохо. Так, ну, в целом, что могу сказать? Богдану похвалить. Отличная работа по восстановлению ножа. Такой добротный ножик в целом. По сравнению с французом, как бы это уже шаг вперед. То есть нож режет, мне нравится. То есть, конечно, вот если бы была бы немножко сталька посолиднее, было бы еще лучше. В
целом отличный нож. Могу как бы Богдана похвалить. Ножик второй, грибной, овощной, имеет право на существование. Такой как бы и дома, и в походе. Очень так солидно сделан. Приятно в руке лежит. Вот, так что вот неплохо. Очень неплохо, мне понравилось. То есть, как бы, вот этот нож не из тех, которые будут лежать на полке. То есть, ну, как бы, есть такие ножи, вот у меня были, которые просто вот не хочется им резать, неинтересно. Вот этот нож на полке не будет лежать. То есть, такая интересная геометрия переменная, приятный вес, тяжелый такой. То есть, вот. Ну, то, что по продуктам, которые я порезал, нареканий нет. Ну, только вот морковка, как бы вот так вот, вот этой частью она идет тяжеловато. Вот. Ну, а вот этой частью она режет неплохо. Так, ну а что у нас? Волна тут есть, нету? Вот так, что-то такое. Вот последние ножи Богдан стал делать без волны. И тем не менее есть какой-то шарм определенный. То есть ножик режет. Не заклинивает, самое главное. Вот бывает, что вот тонко сведенные ножи входят, все. Вот он до сюда дошел, и ножик застревает. То есть есть такие нюансы в тонко сведенных, очень такие как бы. Вот. Сокромку этого ножа бояться не надо. Ничего не гнется. Мощный такой немецкий нож. Как вот немцы любят, такой основательный. Вот это такой нож. Все. Всем пока. Богдану новых успехов. Богдан, неси ножи новые. Будем смотреть.